Здравствуйте, мои дорогие. Сделаем сегодня расклад. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Что у вас гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, на порог ступает. Гремит. Ну, гремит то, что вы долго взращивали, посажены семена. Вот у вас сейчас небольшое деревце здесь уже взошло, но говорят, скоро по карте колесницы это начнет очень быстро и резко прорастать ваше какое-то детище, куда вы вкладывались, куда вы всеяли семена и взращивали это. По колеснице резко прямо начнет движение именно в рост. В прорыв будет у вас в то, что вы когда-то заложили какой-то фундамент. Стучит то, что вы станете звездой, станете очень известны, и у вас идет стабильно, вы уже стабильной такой звездой становитесь. Не так, что сегодня звезда, завтра вас забыли. Нет, навсегда, на всю жизнь, скорее всего, вы будете во славе и в процветании. Также это стучит. На пороге стоит то, что вы закрываетесь от какого-то прошлого. Идет то, что вы больше не оборачиваетесь в прошлое, вы закрываете все гештальты, и больше вы не хотите страдать по этому прошлому. Это уже на пороге у вас стоит. Скоро вы полностью избавитесь от каких-то программ ненужных, которые мешали этому вот прорыву, когда вы подсвечивали те программы деструктивные, да, диссонансные, которые вводили вас в упадок, в убыток, в то, что вы считали, ну, вы страдали, и вы приумножали страдания. Вы перестанете приумножать страдания, забудете все прошлое, отпустите, закроетесь. Да, сейчас у вас дверь открывает какой-то прорыв, даже борьба за себя, королева кубковая. Сейчас энергии ваши меняются, и вы перестаете бороться, конфликтовать, внутренний конфликт уходит, и вы входите в энергии королевы чаш. И на порог ступает отрезание старых диссонансных энергий в вашей жизни. Рыцарь мечей – это когда, знаете, и туз мечей. Во-первых, вы примете верное решение и отрежете то, что уже давно